включили до нагрузки основной включили, то э, добавляете этим, добавили чуть-чуть там, допустим, все, появилось, оно сразу видно по зарядному у -у начинает сильнее гудеть, да. соответственно, трансформаторы, все, гудеть сильнее, то есть нагрузка пошла, зарядка пошла. Э, по приезду в депо, по приезду в депо, надо потом один в той кабине, один в этой кабине сравнивать ток заряда, чтобы один зарядный не давил второй. То есть, чтобы, э, да, чтобы был примерно плюс-минус 1-2 ампера, чтобы был. Но чтобы это проверить, потому что вы так не увидите, это так не увидите, он будет показывать этот заряд и может задавить то и показывать то, что он здесь показывает, а то и будет задушенный. То есть отсекается секция, ну это уже все заряд делает, отсекается секция, регулируется, выставляется, допустим, здесь 3 ампера тока заряда. Потом собирается секция, головная. Потом ту головную секцию отсекает. Типа, запущенная. По жоксах да. делает этот человек. А? По жоксах секция. Нет, что, ну да, по жоксам секцию да, отсекли, все подорвали. Ту головную отрегулировали, три ампера. Потом собрали. Смотрите, что здесь показывает, что там показывает. Один зарядный в любом случае они не идентичны. Все, тут показало где-то 3 ампера, там показало 2 ампера. То есть, либо здесь надо чуть убрать, скинуть, либо там чуть добавить, придавить этот. Чтобы да. более-менее выровнять стабильность зарядного ну, Если будут разные токи по зарядной, будут давить, типа, и что Да, и что будет и звонковая происходит... работа РНЗ. Будет, допустим, такая звонковая работа. И что с Ну ничего, а когда запустится вся машина, выровняется батарея, она пропадет. Просто чтобы она не на нервы не действовала чтобы не звонила, то оно кратковременно изначально при запуске, Она может такое произойти, допустим, все. Антереда ты, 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 все, и он раз успокоился, а БК звонкового мотива будет. А? БК звонковая работа будет, если у нас будет 20 провод где-то в обрыве. То есть или какой-то БК из прицепных вагонов у нас не, за... не перепиталось не... при запуске. Типа, да? Или наоборот не отключился. То есть будет а звонковая нет... работа БК соответственно. А также звонковая работа БК может быть еще где-то где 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 Вот. П16. А, это у нас в цепи батарейного контактора стоит. Вот он, П16 зарядный. Это два ТР, У нас ТР7, ТР9. Это которые тоже идут на зарядный агрегат. Своего рода как защита зарядного агрегата. ТР7, ТР9. И вот в цепи вот этот П16. То есть, если звонковая работа БК при заправке, то есть в обрыве, значит, либо этот пост мы там, допустим, проверили, все. Раз, ты все, перестал. Значит, тут стекляшка выбрызнула. А 39 вот это Лысеновские питания, 39-й, 31-й, 9-й, да, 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 это все, вон, 4-й, вон. А это плюс-минус батарея, да, это да, внизу, да. да? А здесь уже, да, вот это вот а. плюс и минус батарея. А это на заряд 56-й, 36-й, да, на заряд? Да прицепных типа да да, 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 да. Ну, это на питание Лисену, да? Оце, оце. А это питание ЛСН, да. Так, это на что это за тумблер? Это масло отделитель. Ага. Масло обогрев. Это он, той Цен, тумблер, на ЛСН, значит, да, не работает. Да. Да. Той тундер, вот, второй, там, в той кабине, вот здесь его нет. Значит, он не рабочий, а. просто висит баллон. А на что этот тумблер? Вот это? А. Масло обогрев. Не, не, вот это, вот это. А цей може, що то дітей був для кого-то, олесена, все наказати. Там таке остался, Тут... це 9 голова у нас, так? Да? Так, оце у нас 14 й ПР. Плюс, ну, це плюс, це, мі... це, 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 це мінус. То тобто есть, ото плюс, це мінус, це на зарядку. Це на зарядку прицепного. Це до 22 й на, плюс, на питання защити, да? 33. Угу. Ну, там, а по ста... там по стандарту все. А вот это 29 30-й? 29-й 30-й, там первый, я, честно говоря, даже и не знаю, а как он бы оно и не работает. А, он и, наверное, чинит, непонятно, да? Ну, ладно. Они не работают, как то бы... Короче, особой роли не играют, да? А вот то, что за реле. Кто знает? Ну, я сейчас посмотрю по номерам провода, ну, дайте я запомню. По номерам провода, может быть, Олосановская я... какой то Коротше, по ходу це РКБ. Да, Реліконтрольна б'дителі. Чи як так же можна? Ну на да. возможно хтось стягує.